два слова о американцах, ну, хороших, да, ребятах. У меня бабушка, когда, ну, уроженка Варваровка, Варваровка у нее село было. там она где-то в районе Часового Ярош родилась, жила с Кобзонами рядом, с семьей. А потом они переехали в пригород Донецка, в Юзовку. И когда она вспоминала этот Голодомор именно в Донецкой области, она ну, у меня такая женщина была малообразованная, она ревела, как биуга. Вот сидит и ревет. Они мне ничего не рассказывали, я... У меня претензии есть к дедушкам и бабушкам, потому что они мне ничего не рассказывали. Мне это интересно исторически. Хотя бы со своих этих взглядов. Но голод для нее это была трагедия. Трагедия всей ее жизни. И вот это ж когда Гарри Джонс, уроженец Уэльса, и журналист газеты Гардия увидел этот весь голодомор у нас, тут миллионы трупов везде валялись. Люди людоедами стали. Обменивались в семьях э, детьми. Своего не мог съесть, отдавал соседу. Ну, говорит, иди поиграйся к соседу. Сосед того ребенка ел, а ты другого ел ребенка. И такое было. И бабушки заманивали молодых деток, каким-то там куском хлеба к себе и убивали. Бабушки людоедки были. Все это было. И когда Гарри Джонс рассказал на первых шпальтах газет мировых о том, что происходит в СССР, а тогда был план Рокфеллера начался, чтобы поднять, реанимировать экономику США в Великой депрессии, они с СССР зачекинились на бабки, то по заданию правительства США, такие как этот <клышко> Швец, Нью-Йорк Таймс, была спецскорая в, Москве, да, они грязью облили Гаррета Джонса. И писали про него статьи, что это Муро, которая обманула, <клышко> и в СССР нет никакого Адамура. Да. И был такой э, Юрий Швец во времени, уолтер Дюранти. Ну, он или Швец, или Табах. Табах, табахи. <клёх> Это штабах Макс, Максакова, ну вот эти все, откуда, вот с России, кто с Москвы приехал, вот у них как ни крути, они могут там по, этот, вышиванку одевать, флаг Украины вешать в своих стримах. Но когда читаешь их в Википедию, у них все идет туда в Москву, понимаете? <клёх> И утер Дюранти, он же облил грязью Гарета Джонса, работал на НКВД и выполнял услуги правительства США и Рокфеллеров. И да. потом же этого Гарета Джонса убили в Монголии, да, НКВД. Заманили и убили.